Четыре часа, и мы рады сообщить, что мы вновь продолжаем быть на ветке и в волне всех интересных событий в этого мира. И дальше у нас а какие именно интересные занятия проходят и девушки и парни для своего самосовершенствования? Так, например, психолог, фитнес тренер, або стилист, кто будет наиваждливейшим среди этих категорий? Ну и сократомойчиночего, как раз будем мы и с нашим гостем. Гостею, яка уже у студии. Встречаем у бурхлавым а! Алла Ружкова, керівник к проекту Це Это программа для дівчат, которые прагнут самовдосконалення. У місяця месяца с працюють работают психолог, стилист, диетолог и фитнес-тренер. Каждая девочка все равно самосовершенствование по понимает под своим определенным идеалом. А для тебя вот идеал женщины какой? Это здоровая женщина, счастливая женщина, у которой полная гармония с самой собой и окружающим ее миром. А ты можешь вспомнить ребят или девушек, которые приходили с определенными запросами и с какими достижениями они выходили после подобных тренингов? Да, конечно, вот основной запрос не хватает мотивации что-то делать. То есть ходить в спортзал, идти на рынок, покупать органические продукты у бабушек. А вот супермаркет поблизости лучше пойду туда. Вот не хватает энергии и мотивации. Босс, который выводит из себя, как с ним бороться, как сохранять стрессоустойчивость. Как вот как нужно правильно одеваться, какой свой цветотип выбрать. А, я хочу узнать более детально про э, количество нагрузок, которое падает на плечи каждому из участников. То есть это постоянно нужно быть в группе, это все время нужно к вам приходить, или можно заниматься своей обычной офисной работой? И вообще каждый день ли эти занятия происходят? Занятия не каждый день. Mm -hmm. В основном все девушки, которые приходят, и мужчины тоже, они работают. Mm -hmm. Поэтому у нас вечерние есть занятия mm -hmm. с 7 до 10, а также выходные дни. У нас, к примеру, иногда больше времени занимает работа со стилистом, работа с визажистом, ну, когда прорабатываются техники определенные, техники нанесения макияжа, там нужно больше времени. Но в основном все занятия с психологом, с коучем, с диетологом, они длятся по три часа. То есть уже одна группа выпущена или две? В среду последнее занятие. Заключительное. Ага. Это будут ваши первенцы. Да. Так, какие будут результаты? Какие результаты ожидается в зачетке у каждого? Открывай секрет. Это а, более осознанное отношение к жизни. Я очень надеюсь, что будут более здоровы и правильно питаться, будут достаточно мотивации, будут более правильно одеваться, правильно, чтобы подчеркнуть свои сильные стороны. А вот знаете, я сейчас это все слушаю со стороны, мне это несколько напоминает на контракт, который между продюсером и артистом вот да, тоже, так, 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 как договор, который должен состояться, так сказать, черным по белому. Ведь вы и несколько меняете мировоззрение, и приодеваете, и помогаете там множеством развиваться вообще. В общем, отличается это договор от договора в шоу -бизде? ну и вообще есть ли он. Мы на каждом занятии, с каждым экспертом выявляем потребность по смарт цели. Uh -huh. То есть, что вы хотите получить и как вы поймете, в какой отрезок времени, что вы достигли uh -huh. этой цели. Uh -huh. Теперь нам нужны от тебя важные лайфхаки, как приблизиться к своему идеалу. Можешь рассказать? Идеал у каждого, пожалуй, свой. Мне кажется, очень важно не сравнивать себя ни с кем, потому что мы все уникальны. И тут очень важно выявить свою уникальность, свои сильные стороны, подчеркнуть это и развиваться в своей неповторимости, в своей уникальности, но при этом не забывать а, интегрироваться с группой и с окружающими людьми. То есть главное быть собой. Спасибо большое. Получилось мы будем собой. Спасибо тебе. И ты к нам еще раз обязательно всем вашим ученикам. Большие-большие, а, так сказать, вдохновения в дальнейшем. И мы вместе с вами дальше мотивируемся интересными и умными новостями. Например. Флешка. Флешка в форме браслета умное ожерелье для улучшения осанки. А такое еще осталось на занимальному майданчику из Адриана Челентана, еще он закухался. А также мы будем вас еще и убеждать в том, чтобы отвечать на вопросы Викторины, для того, чтобы получать незамедлительно все наши подарочки. Будьте с нами, через час встречаемся.